Олимпийский призер, многократный чемпион мира и Европы. И секс-символ украинского спорта. Да, Илья Кваша лично мне мне рассказал и даже показал, как будет праздновать Новый год. Я уже знаю, что ты был в бассейне, ты стрибал с вышки, и ты не взял меня с собой. Это в следующий раз я должен был немножко приготовиться, чтобы не упасть в грязь лицом. Или я показал мне, как на вышку собственно, подняться. Как оттуда правильно <laughs> нырнуть, <laughs> да, и мы даже с ним прыгнули в парном дуэте. Ну давай на это подеваемся, очень-очень интересно. Привет, привет. Итак, сегодня мне мой старый знакомый пообещал, что мы узнаем много. Чего интересного? Секреты точно подготовки. Все это, все те, которые расскажу. Ты говоришь, что не будет, тоже все равно будет. Я все расскажу. Вот лично тебе поведаю, знаешь, вот, вот как на духу. По поводу ну, этих буль-буль-буль собственно... этих э, э, систем аэрации, которые вы используете, в этих делишках, по поводу распорядка настоящего олимпийца, питание, зарядка и хорошее настроение. Об этом всем нам расскажет олимпийский призер, многократный чемпион Европы и мира по прыжкам в воду Илья Кваша. Спасибо большое, что нашел время. Пошли. Илья Кваша, украинский прыгун в воду, бронзовый призер летних Олимпийских игр 2008 года, четырехкратный чемпион Европы, мастер спорта Украины международного класса. В 2012 году Кваша принял участие в летних Олимпийских играх в Лондоне. В парных синхронных прыжках украинский спортсмен занял четвертое место, уступив бронзовым призерам американцам. Сейчас Илья активно готовится к Олимпиаде 2016 года, чтобы получить, наконец, заветную золотую медаль. Итак, Илья, скажи, как ты просыпаешься утром, да, вот в зал ты приходишь пол девятого утра каждый день. Как ты приводишь себя в... или возвращаешься в спортивный тонус? Ну, стандартно мы начинаем всегда с пробежки, такой легкой, в течение 15 минут. Но, думаю, сейчас это не актуально показывать. Если у кого-то, конечно, рядышком есть там парк, либо дистанция метро недалеко, то можно пробежаться с утра. Ну, а мы начинаем 15 минут побегали, потом начинается элементы акробатики, какие-то прощательные движения рук, ног для того, чтобы максимально размять и подготовить себя к работе на воде. Как-то какая-то есть, не знаю, зависимость от состояния. Ты чувствуешь себя, что сегодня надо, не знаю, больше размять руки, а там в другой день ноги, или это всегда стандартные упражнения, после которых начинается обычный тренировка? Ну, чаще всего это, конечно, стандартный комплекс, но Каждый человек это индивидуальность, и поэтому каждый чувствует по себе на самом деле. И конкретно я, да, я прихожу в зал, у меня бывает такое, что я вообще ничего не хочу делать на самом деле. Но приходится. То есть случайно попал вчера на день рождения? И тогда уже... Ну, тогда да, если все-таки было нарушение спортивного режима, так сказать. Да? Редко, но проскакивает. Ну, мы же все же мы люди, тут же от этого никуда не денешься. И если уже что-то так случилось, то тут надо быстренько в зале отработать быстро и идти на воду, потому что там всегда становится легче, проще, и вода придает сил. Да, да, да. Вода это, это полное добро. Э, давай попробуем сейчас немножко разобрать все ну, по каким-то сегментам. Давай начнем с рук, объясним, что нужно э, утром сделать для того, чтобы ну, вот вернуть руки в тонус, а потом будем переходить уже к другим э, частям тела. Ну окей, ну можно начать с самого простейшего, это разминка кистей, кистей рук, для того, чтобы как-то хотя бы заставить себе делать какие-то первые движения. Это самое банальное, то, что мы делали когда-то в школе. То есть это вообще. Любые вращательные движения такое. Стояли буквально 30 секунд, минута и не больше. да? Какие-то питания существуют у вас? Или есть отличная, если нужно сбросить вес, то есть отличная итальянская диета. Это называется да. Вот тогда вес уходит сам с собой. Итак, так кисти размялись. Размяли. Размяли. Можем попробовать покрутить сначала левой рукой, потом правой, левой, но без разницы. Да, я тут попытался. Потом две руки вместе. Отлично размяли. Теперь мы попробуем просто вращательное движение для того, чтобы размять плечевой сустав. Ну все отлично. Одна рука вторая. А потом соединяем их и делаем вот так. Все, отлично, плечевой пояс у нас в норме. Можем заняться немножечко спиной. Давай. Это самые простые вращательные движения. То есть мы ничего... Никто, никто ничего нового не придумает, тут уже извините, по-быстрому. 10 движений в одну сторону, 10 в другую. И для того, чтобы максимально подготовить свою спину к новому рабочему дню, можно ее немножечко потянуть, то есть постараться достать пола, не сгибая колени. Ну, насколько это возможно. То есть, медленно-медленно ну, наклоняемся и встали. Благодаря этому упражнению мы тянем заднюю часть поверхности бедра и то есть, тем самым готовим и ноги, чтобы не было никаких. Растяжение, тем более это актуально зимой, когда мы можем идти под скользнуться упасть, а мы уже готовы к этому. То есть мы сделали шпагат на льду встали и пошли дальше. И как в добрые советские времена начинаем приседание. Вот и четко, у тебя еще лучше получается, чем у меня, смотри. Бодрый мы Просто мы просто приходим на работу каждое утро перед эфиром, что приседаний После этих упражнений, для того, чтобы не было крепатуры, мы просто берем ногу, захватываем и тянемся. И как бы тянуться нужно всегда для того, чтобы, особенно после подкачки, для того, чтобы мышцы были всегда в хорошем рабочем состоянии. Одна нога, вторая. Окей, хорошо, спасибо. Какие-то секреты покажешь на воде? На воде обязательно. Кстати, вот на воде если вы хотите полностью проснуться и подготовить свой организм к рабочему дню, то короче, чем бассейн, в принципе, ничего не существует на самом деле. Окей, okay, все, мы с утренней тренировкой, разминкой э, немножко разобрались. Давай всем все-таки интересно посмотреть, как тренируется многократный чемпион Европы и, и призер Олимпийских игр и... Может быть, задать несколько вопросов и увидеть какую-то подноготную спортивную жизнь? Да, конечно, не вопрос. Сейчас все пойдем, все покажу, Спасибо. все сделаю. Слушай, ну я как бы... Я здесь. Больше, больше, больше плаваю, чем прыгаю. И, может быть, с трех метров я еще и рискну, а, а вот выше, честно говоря, стремновато. Олежа, не переживай. Именно для таких случаев у нас есть шикарная воздушная подушка. То есть это все обман, это все обман, да, эти все ну так, нет, я бы это назвал, есть свои секреты на самом деле. Так что не переживай, я тебе ее включу и я воду будет биться. Ну, почти не будет а, а как это вообще работает? У нас есть э, пульт управления, при том, что мы ты даешь сначала команду, там, человеку-то, пошел, и нажимаешь кнопку. А вот и маленькая хитрость. Каждая из этих кнопок отвечает за подачу воздушной подушки в воде под вышками разной высоты. Благодаря этому даже неправильно выполненный прыжок обойдется без травм. То есть я тебе крикнул, пошел и нажму, а ты пойдешь. Работаем. Готов? Да, пошли. Олег, для начала я тебе предлагаю начать с самых азов, так сказать, с минимальной высоты, для того чтобы максимально не больно, не страшно, и чтобы ты чувствовал себя уверенно. Это... Поэтому мы идем с тобой на высоту один метр. Ну, нужно завязать лапки, а то это будет другая телепередача. Ты вообще с такой высоты сколько можешь крутануть? Ну, теоретически два сальта вперед. Разведа. Назад тоже можно два попробовать. Давай, давай, я попробую просто щучкой. Я тебе предлагаю начать не щучки, а да Мы его так называем в нашем спортивном круге спадик. Просто подходишь к краю вышки, падаешь головой вниз. Так, смотри, чтобы пальцы не висели. Чтобы у тебя ноги стояли. Чуть-чуть можешь столкнуться, да, потому что высоты мало. руки убрал и ноги завалил. Но если принципиально шкале, то это хотя бы 3 point 0 будет? Я тебе уверен, и 4 ставлю. 4, 4 это уже уровень. Скажи, а что тут у тебя такая какая-то наклеечка на спине? кроме вот колец? Это э чудо аппликации. Ну ладно, я шучу. Вообще, это специальный пластырь, называется импенезиотейп, и мы его используем э в те моменты, когда нужно немножечко подержать мышцу, допустим, она растянулась, или был не совсем удачный прыжок, то есть да, где-то получился небольшой загиб, и есть болевые ощущения. Да? Этот пластырь помогает держать мышцу как бы в тонусе, он ее поддерживает, туда больше поступает кровь, и организм занимается самолечением. Я прошу тебя прокомментировать вообще, как я упрыгнул, что нужно изменить и, и можно ли перемещаться уже на повыше. В принципе, мне не страшно пока. Самое главное, что не страшно, а самый сложный фактор, который нужно преодолеть, это страх. Э, в твоем варианте исполнения ты очень сильно занес ноги, поэтому был пере, ты отошел от вертикали и получился называемый переход. И, конечно, еще убрал руки. Входа, убрал руки. И, ну, то есть, да, ты не поставил линию, а убрал с входа. В принципе, и твой переход являлся следствием вот этой. Всей. В принципе, мы можем попробовать с трех, но тогда тебе придется более плавнее выполнять задержание и со обходом убирать трех. Да? Главное, долго не стоять, потому что чем дольше ты, тем страшнее. Да? Честно. Да. Вот сразу подошел и По мне, я прыгнул в принципе неплохо, главное, что не ударился себя. Но ну, уже хорошо, знаешь, мы тебя оставили живым, целым и здоровым. Это это счастье. Ну. Э -э ну, какие опять же ошибки ты видел? Ты знаешь, э -э я придерживаюсь твоего мнения, что лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать. Давайте тебе, наверное, покажу, и ты визуально поймешь, где ты ошибся. Встал? А у меня было хуже, да? Олеже, ну як ти стрибав? Просто, просто розкішно. А які ці плавки з квіточками? Ну чесно, я задивилася касательно плавок. Обща історія очень інтересна. Купив їх относительно недавно, їхав уже на тренування, і буквально перед басейном на Ленинградській площі вспомнил, що я собственно їду без плавок і быстренько и быстренько їх купив. Но в цій історії можливо треба було без них. Это был бы уже другой фильм, но в этой всей истории самое примечательное в слове ⁇ ехал ⁇ потому что я, если честно, очень давно не смотрел за ценами на бензин. И вот цена в 17-18 гривен меня просто, честно говоря, повергла в легкую панику. То есть, если я правильно понимаю, то ты в этих плавках с цветочками сподобався не больше, ніж тобі цена на бензин. Все правильно? Однозначно, однозначно так. И мы приготовили небольшой обзор ситуации, которая будет складываться в 2015 году на рынке топлива. Эксперты и специалисты расскажут вам, чего ждать в следующем, наступающем году. дорожнеча на українських АЗС за 2014 рік стала звичним явищем. Втім, чимало фахівців відзначають, що вартість пального у 2015-му може все ж таки зменшитись, адже падіння попиту за рік становить щонайменше 20%, А отже, нафтотрейдери цілком можуть вдатись до пониження ціни, хоча б до весни, коли має розпочатися посівна. Крім того, в антимонопольному комітеті заявили, що цінники на вітчизняних АЗС завищені щонайменше на гривню. Ось тільки. Тільки не зрозуміло, коли АМКУ почне реально чинити тиск на паливників, а не обмежуватись гучними заявами. Але висока вартість пального не єдина проблема для вітчизняних автомобілістів. Вже давно Україна мала перейти на більш високий екологічний стандарт, але цей момент переноситься з року в рік. А нафтопереробні заводи не надто квапляться із модернізацією своїх потужностей. Тож звідси і маємо невисоку якість пального на АЗС. згідно із деякими дослідженнями зразків з заправок, Октаневе. у 95-го бензина не перевищує навіть 90 зокрема, и на брендовых АЗС. Впервые стандарт Евро-4 был запланирован к введению на 2011 год. Сегодня 2014, а мы все еще имеем продление стандарта Евро-3. Соответственно, э, ну, как бы этот график был безнадежно сорван. Но вопрос даже не в этом. Вопрос не в том, какой в Украине действует стандарт, а вопрос в том, есть ли контроль за соблюдением этих стандартов. Потому что можно вести сейчас стандарт хоть евро 5, хоть евро 6 в Украине. Но поверьте, на колонках от этого ничего не изменится. Как продавали, неизвестно что, так и будут продавать. Вперед день нового року так і хочеться підбивати підсумки, а краще прогнозувати якісь нові цікаві події вже року майбутнього. Так, в Детройті скоро пройде виставка автомобілів, які, в принципі, будуть стоїть немножко дорожче, ніж обичне. Но очень, я думаю, зацікавлять українських потребітелів. Ось я і придумала собі подарунок на новий рік. Олеже. Ти ж у мене запитував сам, правда? Ну, да. Ось, будь ласка, подаруй мені одну з цих машин. Будь-яку я думаю, тобі вони не подойдуть, тому що там весь вопрос в масштабі. В якому? А іменно к 1. Давай, хоч так. Давайте подивимось на автомобільну добірку наших журналістів, що ж нового та цікавого покажуть в Детройті. Північноамериканський міжнародний автосалон, котрий проходить щорічно в середині січня в Детройті, є першим великим моторшоу у світовому календарі. Саме воно задає тон року. Це автошоу символічно ще й тим, що штаб-квартири великої трійки американських автовиробників Chrysler, Ford та General Motors знаходяться саме у Детройті. Судячи з усього, світовий автопром повертається до масового випуску потужних автомобілів. Практично усі місцеві автовиробники продемонструють з 12 по 15 січня заряджені версії своєї модельної лінійки. Cadillac покаже модифікацію V своєї моделі CTS, котра покликана конкурувати з BMW M5 та Mercedes E63 AMG. Автівка отримала 6,2-літровий V8 потужністю 640 кінських сил та 850 П'ять тонометрів обертального моменту, запозичений у корвет Z06. У ролі трансмісії використовується восьмиступенева автоматична коробка передач з можливістю ручного перемикання з нуля до 60 миль, тобто 96 км на годину. CTS-V розганяється за 3,7 секунди, а максимальна швидкість седана досягає 322 км на годину. Продажі автівки за океаном розпочнуться наприкінці літа 2015 року. Ще од. Один американський автовиробник Ford на прийдешньому моторшоу у Детройті готується презентувати новий спортивний автомобіль. Скоріше за все, новинка може стати ідеологічним наступником моделі GT. За інформацією Cars Кубс, автівка буде випущена обмеженим накладом у 1200 одиниць. Очікується, що під капотом розміститься мотор V6 EcoBoost, потужність якого буде доведена до 600 кінських сил. Дебют нового спорткара буде приурочений до 50-річного ювілею перемоги. Ford в гонці 24 години Лемана. Серійна версія спорткара з'явиться на ринку в 2016 році. Нагадаю, що середньомоторний Ford GT випускався з 2003 по 2006 роки. Спорткар мав 54 літровий турбомотор потужністю 550 кінських сил. Максимальна швидкість була обмежена на позначці у 330 км на годину. Загалом було виготовлено 4038 таких автівок. З азійських новинок відзначу, що Lexus привезли. З до Детройта заряджену версію свого седана GS. Технічні подробиці поки невідомі, А ось на опублікованих зображеннях видно частину передка з агресивним бампером, решіткою радіатора, що виконана з карбону, а також світлодіодні фари головного світла. Про те, що перед нами саме заряджений автомобіль говорять не лише вони, але й шильдик F на передньому крилі, а також потужні гальмівні механізми помаранчевого кольору. BMW у Детройті презентує оновлену шосту серію. Технічно купе та кабріолет шостої серії, а також чотиридверка Grand Coupe не змінилися. У лінійці моторів бензинові 6-ка та 8-ка потужністю 320 та 450 кінських сил, а також 3-літровий 313-сильний турбодизель. Трансмісія – тільки восьмиступеневий автомат. Заряджені версії М6 оснащуються 4,4-літровим бітурбо v 8 потужністю 560 кінських сил та 680 ньютонометрів. Зовні відрізнити оновлені автомобілі не продовжують. Ростом шоста серія отримала підретушовані решітку радіатора, передній і задній бампер, а також патрубки системи вихлоп. Світлодіодні фари відтепер встановлюються на всій без винятку версії і комплектації BMW 6. В обробці інтер'єру обіцяють ще більш якісніші матеріали, а також з'явиться новий двоколірний варіант обробки салону шкірою. Ще однією новинкою від баварського концерну стане найпотужніша версія тризверки міні. Топова модифікація за традицією отримала позначення John Cooper Works Жваве пересування в просторі відповідає дволітрова четвірка з турбонаддувом. Вона видає 231 кінську силу та 320 ньютонометрів обертального моменту. Базова версія із шестиступеневою механікою розганяється до сотні за 6,3 секунди. Опціональний автомат зробить хатчбек на 0,2 десятих швидше. Міні jcw оснастили гальмами Brembo, імітацію блокування диференціала та 17 дюймовими колесами вже в мінімальній комплектації.